такую конструкцию вы не увидите. Нету там никаких храповых механизмов. Все, дальше моя рука не идет. Он не может разрезать. Я лично не чувствую в этом случае, можно сказать, срез древесины. Меня зовут Сергей Коженевский, вы на канале Садовый эксперт. Сегодня я хочу рассказать вам о истории создания и применения секаторов с так называемым храповым механизмом. Было время, когда ряд компаний стали разрабатывать так называемые универсальные ножницы для разрезания появляющихся новых материалов, которые выдавала промышленность. Появлялись жесткие материалы, стеклотекстолиты, гетинаксы, картоны, кожа, пластик. И эти все материалы необходимо было точно резать. И многие шли по разным направлениям. Одни компании придумывали, как увеличить силу сжатия лезвий, другие придумали различные пути, как обмануть некоторые физические законы, используемые в таких ножницах. Но в результате успеха добились некоторые. И когда увидели, что такие ножницы достаточно хорошо функционируют, как, например, компания Лёвы, то, используя технологии, которые используются в универсальных ножницах, которые применяются в промышленности, стали изготавливать и секаторы на их базе. Причем конструкция эта была настолько хорошо отработана, что эти ножницы поломать невозможно. Они называются ножницы и секаторы с вечными рукоятками, не выпадающей пружиной, сделаны из крепкого материала и прослужат очень долго. Другие же компании пошли по пути создания так называемых секаторов с храповым механизмом. Жизнь не стоит на месте, и многие спрашивают, и в нашей компании хотят купить такой вот секатор. Ну вот, проанализировав практически все секаторы, доступные на нашем рынке, разобравшись со всей конструкцией, подняв различные патенты на эти секаторы, мы считаем, что вот в настоящий момент сейчас на рынке вот присутствует достойный секатор вот, Due Cigni. Вот это итальянский секатор. Конструкция его выполнена из металла, он крепкий. Имеется здесь так называемый храповый механизм. Ну, я не знаю, кто перевел или кто назвал этот храповый механизм. На самом деле он немножко не соответствует этим классическим храповым механизмам. И если вы попробуете набрать храповый механизм там, и посмотреть в Википедии, что это значит, такую конструкцию вы не увидите. Нету там никаких храповых механизмов. С такой вот конструкцией. На самом деле тут можно было бы назвать ее домкратной технологией, потому что мы все время по ступенечкам переходим на новый уровень, вот, нажимая на ручку. Или же еще придумать какое-то название. Но уже сложилось название храповый механизм. Хотя его тут и нет, но эти секаторы называются храповыми. Они состоят из вот такой вот ручки, одной ручки, которая укреплена тоже можно назвать его центральный болт. Вот. Потом другая ручка приводит в действие жесткую губку, в которую упирается лезвие. Ну и, можно сказать, плавающее лезвие, имеющее, вот тут видно несколько таких вот зубцов. Их количество может быть совершенно разное. Где 3, где 4, где 5, где 6 даже. А в патенте я видел до 12 зубцов, которые создают дополнительную силу. Вот. Один зубец, второй, третий зубец и плавающий штифт, который попеременно может занимать свои положения. Это можно сравнить с переключением передач в автомобиле, например, или переключением передач на велосипеде. Но на самом деле здесь можно сказать, это домкратный принцип. Двигаемся ручкой вниз-вверх, и штифт переходит с одного зубца на другой, при этом создается дополнительная сила. То есть мы несколько раз сжимая рукой, создавая так называемую накачку, увеличиваем режущую силу. В чем их особенности этих секаторов? С одного нажатия на ручку они могут разрезать только очень тоненькую веточку. И как только возникает задача резать более толстую древесину, мы с одного движения можем разрезать вот тоненькую веточку.
При этом мы не замечаем, что здесь есть храповый механизм, и его функционирование практически, ну, как бы аналогично, наверное, вот любому из классических секаторов. Но когда мы хотим срезать, например, толстую ветвь, вот ситуация, когда он срезать ее не может за одно движение, и нам необходимо сделать так называемую накачку, то есть сделать еще одно движение, при котором наш управляющий здесь штырь перескочит на более высокое деление, так сказать, увеличивающее силу резания. И мы, нажимая несколько раз на рукоятку, все-таки достигнем того усилия, при котором он разрежет древесину. Ну, давайте попробуем это сделать. Вот, мы берем вот такое, вот пробуем за один раз. Все, дальше моя рука не идет. Он не может разрезать древесину. Вот мы зашли на несколько миллиметров. Нам необходимо делать вот это движение. Отпускаем ручку. Здесь перехватываем, снова нажимаем, снова нажимаем. И, в общем, за 3 раза или за 4 раза мы смогли перерезать эту древесину. Ну, не знаю, нравится ли кому-то такая работа. Вот, когда мы многократно должны нажимать, он нажимает 3 или 4 раза. Я лично не чувствую в этом случае, можно сказать, срез древесины. Для меня срез древесины эквивалентен одному нажатию. Когда ты чувствуешь, что ты режешь, и видишь, как отлетает древесина. Все классические секаторы всегда были построены. И профессиональные секаторы. Я настаиваю на этой мысли, что все профессиональные секаторы должны за одно нажатие срезать ветвь. При этом мы чувствуем удовольствие от работы. Ну и, собственно говоря, не происходит калечение ветви. То есть ветвь срезается чисто, при этом не образуется никаких задиров или сжатия коры. Но у этого секатора, кроме того, что он режет толстую древесину, ну как бы других достоинств нет. Потому что работа с ним достаточно трудоемкая. Вот единственное применение его еще может оправдано, как мне говорили садоводы, при срезке толстых побегов розы, или же засохших, или же там отцвевших побегов. Очень удобно им работать, потому что там все равно как бы вот, мы создаем эти усилия, нам не нужно брать для этого сучкорез. Наши эксперименты с секаторами продолжаются, мы готовим новые видео, смотрите нас, задавайте вопросы, мы постараемся на них полностью вам ответить.